Ливень хлестал по дороге, смывая границы между асфальтом и небом. Алекс Картер, возвращавшийся домой после смены на складе, вел свой старый пикап, когда двигатель захрипел и заглох. Он уже собирался ругнуться, но сквозь шум дождя услышал другой звук — визг тормозов, скрежет металла и женский крик. Схватив фонарь, Алекс побежал туда, откуда донеслось. На обочине стояла искореженная машина. Пар валил из-под капота, пахло бензином. Фары моргали, словно умоляя о помощи. За рулем женщина, лицо в порезах, руки дрожат. Алекс вцепился в дверь, та не подавалась. Он навалился плечом, металл скрипнул, и, собрав все силы, он сумел приоткрыть щель, чтобы протянуть руки внутрь. Женщина лишь хрипела, пытаясь что-то сказать. «Держитесь», — твердо произнес он, — «я вас вытащу». Она смотрела на него, как на единственный свет в темноте. Алекс осторожно вытянул ее наружу и прижал к себе, унося прочь. Через секунду мотор взорвался пламенем. Скользя по мокрой земле, он бежал, пока не оказался на безопасном расстоянии. В своем гараже Алекс усадил ее на старый стул, укрыл шерстяным одеялом и поставил чайник на печку. Он молчал, занятый привычными движениями, лишь украдкой поглядывал на нее. В ее глазах постепенно сменялись ужас и паника на усталую благодарность. Когда он подал ей кружку чая, она улыбнулась уголком губ. «Вы даже не спросили, кто я». Алекс пожал плечами. «Главное, что вы жива. Остальное — потом». Она посмотрела на него чуть дольше, чем нужно. Потом достала из сумки папку с золотым логотипом известной корпорации. Алекс узнал название. Оно часто звучало по радио. «Я владелица этого холдинга», — произнесла она тихо. «Миллионерша, как пишут газеты». Он замер, глядя на документы, стоящие дороже всего его гаража вместе с пикапом. Но в ее лице не было ни тени высокомерия, лишь усталость спасенного человека. Она мягко улыбнулась. «Но для вас я просто женщина, которую вы вытащили из огня». Алекс отвел взгляд, чувствуя, как что-то странное и новое сжимает грудь. В ту ночь он понял, перемены коснутся не только ее жизни, но и его собственной.